Уважаемая громада Бердянска, я, Олежка Виталий, хочу сделать открытое заявление. В преддверии сессии, весь вчерашний и сегодняшний день, Бакай в сопровождении силовиков обижал депутатов, которые были на прошлой сессии и готовы были прийти завтра на голосование за отставку мэра, оказывая на них психологическое воздействие с тем, чтобы, он, чтобы они не явились завтра на сессию. Насколько циничным выглядит его заявление к горожанам не поддаваться на провокации, не приходить под исполком, когда весь город знает, что завтра на 9 утра объявлен коммунальный митинг, на который под угрозами увольнения стягивают сотрудников всех подконтрольных бокаю предприятий. Вдумайтесь только, на что готов Бакай для того, чтобы задержаться в кресле городского головы. Ведь на этой сессии, помимо вопроса о недоверии городскому голове, вносятся бюджетные, земельные и многие другие решения, так необходимые сегодня городу и горожанам. Нам говорят, не раскачивайте лодку. Но эту лодку раскачиваем не мы, а Бакай. Своими действиями он препятствует нормальной работе городского совета и дестабилизирует обстановку в городе. Придумав мифический вооруженный переворот и силовой захват власти, он хочет при помощи грязных пиар-технологий и политических манипуляций очернить не только мое имя, а и моих товарищей. Нам известно, что в своем маразме он дошел до готовности спровоцировать завтра даже кровопролитие, для того, чтобы выставить нас террористами и сепаратистами в глазах общественности. Со всей ответственностью заявляю, что мы уходим завтра под исполком исключительно с мирной акцией протеста, без оружия и желания захватить власть. Мы требуем явку на сессию всех депутатов городского совета для решения вопроса о дальнейшей жизнедеятельности города без бакая.